Девочки, я на привозе покажу вам колготы лосины, имитация голой ноги, Лен, как это называется? Да, имитация голой ножки, высокая, глубокая, посадка, типа шелковистая, размера, отлив, как бы Да, внутри идет термомер Вот они стоят. А лосины, да? Это, это колготки. А вот это а лосины. лосины, да? Это лосины, они тут со штрипсом, сзади на пятку одевается. Кто не любит колготы? Внутри идет мех. Колготки 350, а лосины? Тоже 350. А, Серько 350. Один шов. Также а есть вот колготы, это я. Колготы больших размеров. До 150 объем бедра идут. Высокая, глубокая посадка. Имитация голой ножки. А то нинти, шо, девочки, тут тоненькие девочки. Тут тоненькие. А, тут а, можно, можно и ну, также есть э, с утяжечкой, вот они, с 350, трусиками. с трусиками, 350 гривен. Внутри идет термомех, вот такой теплый, сверху uh -huh. имитация голой ножки. Uh -huh. Очень красивые колготки, 350 гривен, теплые. Лен, ты же отправляешь, их к тому, ведь? 093-496-27-32. Так, девочки, ролет еще раз показываю. Белый, белые два купола тут у Лены прям такие, знаете. И туда на Преображенский выходите. Дякуємо за покупочку. Скупились и пошли себе на трамвайчик. Трамвайчики там, до речі, ходят. Тут стоит Лена со своими лосинами, трусами, колготами, пижамами. Все в ней есть. Тепленькие. Приходите, утепляйтесь уже.